Упали на колени, да. И прощение только на колени, да? Конечно. Это, это если на колени, то это вам даст какую-то уверенность в себе. Да, да, да. Да. Mm -hmm. mm -hmm. Че ты голый, Сургут. Еще один, mm -hmm. галыш. Тепло. Сегодня первый день тепло, потому что. Uh... На балконе. О mm -hmm. а чем поговорим yeah. с тобой? Ты новости смотришь? Ну да, конечно, смотрю. Mm -hmm. Так, в интернете, конечно. Хорошо. Я из Украины, город Кривой Рог. Смотри, что там с вашими корабликами? Там еще mm -hmm. э, кораблики пошли на дно морское. Ну, так бывает. Да. Ну, yeah? ну так бывает. Ну, конечно, это же такая же, Это жизнь. Это жизнь. Mm -hmm. Ну, это жизнь. Кто-то. Кто а вот Тони, всплывает? <laughs> <такое? смех> Ты ж мой зайчик. Да-да-да. <laughs> <laughs> <laughs>. <laughs> Класс. <смех> так бывает, <смех> да. <смех> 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 У меня, кстати, вопрос не по поводу э, потопления или всплытия. Там. У меня вопрос по поводу нейминга на Российской Федерации. Сейчас я тебе открою, как эти кораблики называются. Вот. Вот недавно ковровец ваш, морской тральщик, пошел на дно. Ковровец. Что это за название такое? До этого в 23 году пошел Иван Голубец на дно, тоже тральщик. То есть ковровец пошел за голубцом. Кто я придумал? Знаю, кто называет это, так корабли? Я, Голубцы. Я, я, так, я так понимаю, это вас веселит, да? Конечно. Как и Куников, Цезарь, который. А это не весело голубец. Иван Голубец. Мне кажется, вы немножко не о том, а вообще а мелко берете так. Мелко. Государство рушится украинское, а вы о корабликах каких-то говорите. А где наше государство, государство рушится? рушится? Я вас умоляю, где? Ну, ваше государство под управлением ну, чужих людей. Ой, начинается Америка и НАТО, да? А, -а перед поляком шапку снимаете? Перед кем-кем? Перед поляком. Какой? Ну, ну шапка, я образно. Шут, что лапка надо, дай, мать, мать. Ка, дякую, Бубочка. Божечки. Эх. Ну, это ж у вас там позиция холопов. Вот вы с этой позиции и смотрите на весь ну, остальной а, мир. А, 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 а что а там, а там в Иране случилось? Путин очень ну, расстроился. Ну, очень жаль. Наш э, друг, да, погиб. Очень жаль. Да. да. Наш друг, который с нами нашел общий язык и дружил. Э, вопрос такой, где будете э, шахеды закупать? Бубочки мои. Тепер стріми будуть в резерві. Тож залітайте на наш канал шабля КР Резерв, щоб не пропустити стріми. Підписуйтесь і з дзвіночок, щоб бути в курсі, коли почався стрім. Тому що тіньовий бан дуже погана штука. Все, всім гарного перегляду! А вже производство своє є, уже все. Уже все? Так, да, уже своє. З якого моменту все. Я тебе скажу, вообще жизнь, если вот, ну, так вот без эмоций говорить, а да, жизнь до 22 года Украины и жизнь России это две разные жизни стали. Россия что сделала? А Вернее, в России, знаешь, до 2022 года, как мыслили вот все до одного человека, наверное. Где украсть денег и купить где-нибудь в Испании, там не знаю, в Италии, в Германии домик, да там жить, да. Вот все россияне так думали. Но а, после 22-го года а, все все поменялось. Что поменялось? Ну, помінялося вже ніхто не хоче український і поїхати в Італію або в Іспанію в доміку. Це ти маєш в виду санкції, які на вас. Вони обидва пішли на дно морське, і там, коротше, короче, отрицательное всплиті є. Дякую за донат, булочка. Рада бачити, як завжди. Был у мене донат. от, так. Вот, да. Треба було подякувати. А -а -а. Ти знаєш, що значить слово? Да. Копеечка летит, да? Копеечка летит, не нет, да? На Збройные силы Украины. Угу. Ну, ты же понимаешь, я понимаю. Очень ты видно переживаешь за Збройные силы Украины. Да, переживаю. Ну, веришь, что нет, ты же понимаешь. Да мне срать на твое мнение. Ну, согласен. Вот ну, и все. Понимаю. Вот и все, что тут непонятного. Так что, мы это там начали, то есть летит. ты сказал, что вы там уже ни с кем не, типа не дружите, так это не значит, что вы там ни с кем перестали дружить, это значит, что на вас накладываются санкции, вы самая санкционная страна в мире, понимаешь, мы потому экран, что вы тоже. нападаете на другие страны с войной, Нагад. вот и все. Знаешь, а мы уже стали такими взрослыми дяденьками, что нам насрать на весь мир. Я вот тебя умоляю, я тебя умоляю. Ну, что, ну кто, что сделает нам? Никто. Мы очень крутые. Мы очень крутые. Где вы крутые? Я перепрошу. Мы конечно. очень крутые. В, какой, в каком месте вы крутые? Три ну, факта вот, вашей крутости. Стран, 140 стран, стран вам помогают и что? И что? Ну, где ваши 140 страны? Все на месте, все нам помогают. А где вы крутые? Три факта. И кто вам помогает? С вами же никто дружить не хочет. Все же вас только юзают. Мы сами по себе крутые. Зачем нам кто-то? Три факта вашей крутости это в студию. Это вы, это вы шапку снимаете. А мы шапку не снимали и не будем кланяться никогда. Три факта Никому. крутости назови, Сургут. Фактор крутости – независимость. Первое – это независимость. Да? Да. <свят> <свят> ну, ну ну, проведи пример. Проведи пример. Еще одной страны независимой. Китай. Еще следующий. Кто еще? Тут же Иран независимый. Ты, ты больной. Ну, понятно, да. Ну, ну, конечно, легче шапку снимать с немцами, которые пали твоих предков, да? от заходили в Гер... Германія заходила в 1941 році, мало твоїх предків. А ви зараз перед ними шапку знімаєте. І скажете в негіляку. Логіка повна. Логіка повна. Як то кажуть, на територію України прямують танки з Німеччини, але є один нюанс. А що ти галиш? Что еще обсудим? Давай еще новости обсудим. Я, я всех вас знаю. Я очень знаю очень хорошо Украину, понимаешь? Я учился, я, я, там, я знаю вас всех и вашу натуру знаю. Китайцы, Китайцы посмеялись про по вашу незалежность. Ой, как? Это точно, дякую. Ой, капец. Тамки еще те, если коротко. О да, да. Ну да. Путин там ездит, кланяется, то в Китай, то в Иран, ну, то в КНДР. Это дружеские отношения. Дружеские отношения. Это очень романтичные дружеские отношения. Это называется... Я не могу. Раз, ну, я не понимаю, может, ты мне объяснишь? Сейчас, подожди, да. я проржусь <laughs> и hmm. тебе объясню все. Объясню. <laughs> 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 Дружеские. И в какой вы позиции в этих дружеских отношениях, например, с Китаем? В какой? Уравнозначных. Уранно, в, в нижней? Снизу? Нет, а разнозначный. <laughs> <Вроде>. Да. <смех> ну, <смех> и, и, если не, не так, скажи, в чем не так. <laughs> О, боже. Э, а ничего, что Китай там уже блокирует платежи с Российской Федерацией, не принимают <laughs> банки, Россия, не принимают. <laughs> После визита, если мне память не изменяет, Блинкина в Китай, что такое, где дружба подевалась, а? Я тебе говорю, вы не понимаете. Вы не понимаете, что это было уважение самому себе. Это другое, да? Китай не принимает платежи с Российской Федерацией, но так Китай с вами дружит. Это другое. Ну, по крайней мере, э -э, товары, э -э, будем так говорить, э -э, раньше все надеялись, что нам Европа даст какие-то технологии, еще что-то. Сейчас Китай дает. А у вас своих Сейчас технологий технологии. нет? Нет. Нету. У нас есть ресурсы, технологий нет. А да, ресурсы... вы большая бензоколонка бензин на которой о, заканчивается, потому что о, вот сравнительно недавно, по-моему сегодня ночью горела ваши это по-русски. Черговый НПЗ. Что там на Кубани случилось со славянским НПЗ? Там бегали, так, суетились там все ну, а пожарки поехали. Так НТЗ. как мне как, нравится, как оно. У, у вас электричество. Як люди суетят, то то как люди суетятся, пожарки, фреза. Ну, люди в шоке. Ну, а, ну пожар, это так было временное, да? Ну, а, а це мне это по прочее. все так хорошо. Я да, тебе да, тоже покажу, да, что. Да, да, да. У нас О, ни не света, видите. ни газа, ни воды, у нас нет ничего. А Нет. НПЗшки горят-то у вас? Ой, что тебе сказать. Петрик Пяточкин прекрасно рахует ваши э, НПЗ. И вот э, Славенский э, тоже посчитали. То есть, получается, технологий нет и ресурсы у вас заканчиваются. А вот что ты будешь говорить, когда зайдет Россия туда? Вот какая твоя позиция будет Куда зайдет? Ко мне, Россия зайдет! Когда? Ну, все будет Россия! Когда, как? Украина будет. Когда? Ну, я думаю, до конца года. Какого? Этого! Да! Смотри, Зайчичек Сургута, ваши российские ванечки э, в трусиках стояли под кривым рогом 30 километров в 22-м году. А, я, конечно, э, перепрошу, а э, чего ушли? Ты же не понимаешь, что затягивают, затягивают Европу, затягивают всех, чтобы там всех лучше у вас собрать и всех у вас размотать. Так. <свят> Ротом? Ротом. Молодцы! И ротом по... Молодцы! И ротом подожди, по... подожди, как говорит ваша пресс-алкаше каждый день по несколько раз. Ну, ты же понимаешь, что Россия сильнее. В чем? Во всем. Это не ответ. Ну, в общем, в чем те? Если у вас 40 э, миллионов населения, то у нас 140. Да при чем тут есть, количество если, населения? Есть, смотри, хорошо. смотри. Если, если э, весь мир производит там... Стулы, э... Пельку, стулы, стулы. хесенько. смотри. Вот минус 7 ваших самолетиков. Вот. Су-25, МИГ, Ту-23. Минус Черноморский флот, минус НПЗшкин. Ну, строят, ну и дальше строят, и дальше воюют. Ну, а вы протянут своей рукой дайте, дайте, дайте. А мы сами все строим. Мы не... а что вы сами строите, если вы просите у Китая, у КНДР просите, у Ирана просили. А теперь, как бы у Ирана это уже и не попросишь. Ой. Моя... Я думаю, что там не сильно что-то изменится, но уже сами выпускаем все. Я что говорю, запускаете? Изменения, огромные произошли изменения в России в этом плане. Да? Что, да, начали сами о себе думать. То, что все думали, а что скажет Европа, а что скажет Америка? Мы же такие лохи были, как вы. Вот а, думали, это же Европа, там светит всего, надо их слушать. Они а нас проведут к светлому будущему. В Оконцовке мы увидели, какое светлое будущее получила Украина. Светлое будущее. Какое? Ну, это Европа. Вы это Европа. Да. У вас все хорошо. А что тут плохого? А где минусы? Ну, слушай, а где, а где плюсы? Разве это продвинутая страна, где людей ловят на улицах и на войну отправляют? Или... И, или а, пап, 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 не трои! Соберись. Слушай, или же... Президент, который закончился срок сегодня, да, и все нормально, да? И это, это считается, Безда, что... Да, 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 все, сегодня за, закончится Украина, все. По твоим-то словам, не, не зак... все. Это По твоим-то еще вчера должна была закончиться, все, все. Шановни, расходимся. Президент заканчивается срок, а он говорит, а да, я дальше буду. Оп, это правильно. Оп, оп, оп. Э Напомни мне, Заюшечка, а какой Путина-то срок? Шестой, что ли. Пятый, что ли. А почему первые два э, обнулили? Пересмотр был Конституции. А разве так можно делать? Конституцию переписывать? Не, нельзя. Почему нельзя. так сделали? Слушай, я ходил, голосовал против этого. Лично я ходил, голосовал против. А Что-то это поменяло? Ну, не поменял. Но я ходил, голосовал против однозначно, что я был против этой махинации. Ага, ага. Но... И что? И все? Ну, и все? все? Ну, по, крайне, по крайней мере, э, остальная часть выбрала, что, да, так пойдет. Остальная часть населения выбрала, что э, их устраивает так. Ну да, потому все. что вы ну, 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 голосование же было, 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 референдум, -бы, был все. О, а по поводу ничего? голосования, такой вопрос. А что Путину не намалевали 99% голосов? Что такое, чтобы по красоте было? Ну... И зачем Дело вообще проводить спор. выборы, если у вас один царь на все времена? Да ну, это такое, знаешь, этот царь собрал страну огромную. Этот царь собрал страну. Да, территория на болотах. Еще вопросы ко мне есть, Сургут? Не Украина. Это огромная страна. Это только 9 поясовых часов, понимаешь? Это огромнейшая страна. Ты про Россию свою говоришь? Да, ее ее держать э, под контролем очень тяжело. Так а зачем очень вы тяжело. напали на маленькую Украину, если у вас и так много территорий с ресурсами? А ну, потому, потому что вы начали говорить. А, а вот а, мы а... да, да, Она мне нравится. И, и, да, Ферштейн, да.